Так, доброго ранку, футбол. <к Awesome> что мы там бачили? Матчей много, могу что-то про... перепутать, извиняюсь. Так, э, Металлист 1925. Играли хорошо, мне понравились. Я хвалю не часто. Мне нравится Питер и Тодо, который появился в Металлисте. Хорошо играли фланги. Эм... Органично смотрелся и Гаджиев, Рашида, кстати, плавил много. Ему надо сказать, чтобы он голову подымал. Проходит по фану хорошо, но не смотрит вправо. Вправо надо смотреть Рашиде. Это до ока, Забили хорошие мячи, победили явно Рух 2-0. Поздравляю. Ковас, Ковалевка, Эпицентр. Ну, я так понимаю, Эпицентр поедет ну, на первую лигу обратно. У команды вообще нет потенциала. Там играют две звезды, лучшие <клес> нападающие тысячелетия в Украине. Это Супряга. Я помню, когда-то на меня Милан вышел, говорит, поговори с Супрягой, мы хотим его. Я на него вышел в Фейсбуке. Он мне начал воду варить. Я говорю, пошел он нахер на три буквы вместе с вами. Супряга. Говорю, я вообще в нем ничего не вижу, он олень. Да ты ничего не понимаешь. У меня вот это самая любимая тема, ты ничего не понимаешь. И это вы просто по непонятно, как в том кубе оказались в Миване. Потому что мамы, папы, братья связи. И Боярчук тоже такая тухлятина. один в один не идут, ни один. Супрягу хорошо вывели по флангу, куда-то ляпнул. Ну, никакой, она просто мертвая такое. Он красивый такой, как гомосексуалист. Ковалевка играла лучше, они там Велотня куда-то продали, по-моему, по лесе. Наверное, заработали бабла, миллиона полтора-два срубили. А в принципе, они задавили явно, доминировала эта Ковалевка, но забили гол, автогол. Степан Григо Гаращук, господи. Чуть язык не сломал. Кривбаса огонь я не смотрел, но, как и предполагал, была упорная борьба. Егор Звердохлеб забил 2-1 из пенальти. Теслюк сократил 2-1 по сегодняшним баранам. Так, ЛНЗ вели, Верес, но это битва, битва. Я верю в чернокожих ЛНЗ или ничья, либо минимальная победа ЛНЗ. Так. Буду болеть за ОНЗ. Вере сотрудничает с Эвкарига, это российская олигархия, а носят форму черно-красную. Динамо Киев, Полесье, Житомир, о, 15.30, ну, буду смотреть, ну, это, это, о, сегодня 2 мега мегадерби. Динамо Киев, Полесье, Житомир, ну, верю в ничью, верю в ничью. Там Шапоренко будет лично, вот этот, что носит браслетики на руках. Потом там у них есть на тот-то такой комментатор, который сосет члену Динамо Киев. <coughs> Вы потом его послушали. Такой худе такой, дрыщ такой. И э, Шахтер Донецк, Александрия. О, мега, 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 мега. Что ж вы со мной делаете? Знаете, как женщину возьмешь за одно место, она, что ты со мной делаешь? Что ты со мной делаешь? Так вот эти... Ну... А, ну Александрия сейчас, они же... это не в том году вице-чемпионы были. Ну, 3-0 выиграет Шахтер. Была, большое, была, была большая прелюдия, а быстро кончили. Так. АПЛ. Так, ну, начну с Манчестера Юнайтеда. Были мучения, я думал, что... Я бы его, если бы я был в Одессе, я бы сегодня Марима уволил. Но его спас Бруно Фернандеш. Это пенальти на 97-й минуте. Повели... Они забивали, те отыгрывали с Бернли. Манчестер Юнайтед с такими деньгами, как они потратили, они никакие. Где этот Шешка? Я не знаю, что его не выпускают, эту шишку. И, в общем, если бы не это пенальти, то Бруно бы уже бы поехал бы домой. Пришла бы смс, что ты нам не нужен, ты чмо. Колхозники против Бормута. Ну это танхем они играли в примитивный футбол, вот этот бей беги амбалы, децибелы. Маленькие только умеют играть в футбол. Дебилы, вот эти по метр девяносто, они в футбол не умеют играть. Ну Бормут мне, кстати, продали, сколько игроков играет в ну, Эван Ньюсон забил шикарный гол, и они тягали тут Тенхем как тузик тряпку заслуженная победа Бормута не ожидал. Вулверхэмптон Эвертон, ну там полит этот, как его, что э, возвратился, что Мансестер Грилиш, Грилиш все раздает, э, два мяча из-за нашего этого чмошника Миколенко забили, но ну, он вообще, это же Буратино, оно, он так, руки у него и ноги вот так двигаются, такая Буратино. У нас игрок играет в ВПЛ. да вид позоре. Ну у нас, в принципе, футбол у нас детей обучают, что они играть в футбол не умеют. Ну Миколенко в, в, в Эвертоне. Ну вот это все сделал это Грилиш, он там раздавал и, в принципе, победили спокойно, тихо на тихой козе. Эвертон молодцы, они меня просто вдохновляют. И риски хороши. Потому что пришли на фланге хорошие пацаны толковые. Так, и что там еще у нас было? А ну Челси разобрался с фухемом легко. Те чуть поопирались, а потом рухнули. И так лиц. Сандерленд Брентфорд была битва. Брендфорд смотрелся лучше, но Сандерленд в конце отскочил. И, и Лиц, Юна, и смотрелся лучше возил Ньюкасл, <dank> Исаак там бунтует. Я так понимаю, Ливер, наверное, уйдет. Идут переговоры. Ну, в общем, Лиц смотрелся лучше, и Лиц останется в чемпион в, в, в этой, в АПЛ. Так, сегодня, что там у нас сегодня? Ну, я сегодня возьму паузу на секундочку. Так, продолжаю я обзиратель а, абс, обзиратель бог <laughs> вот, называется так чтобы я похвалил это надо что-то вообще чтобы было так сегодня еще сегодня Брайтон, Манчестер Сити ну будет битва Манчестер Сити будет тяжело ближе ничья Форест Весхем Юнайтед я думаю Форест добьет сегодня Весхем выиграет Ливерпуль арсенал о <laughs> Да трудно сказать, ближе ничейка. <laughs> Не вижу я там явной победы Ливерпуля. А Кристал Пелос сегодня. Я думаю, Астон возьмет свои первые. Ну, 3 очка у Кристаллов. <laughs> так, Лига 1. <laughs> ну, в общем, ПСЖ там на легкой, на легкой Козе выиграл. Играл наш этот, что обнимается с россиянином, за барный, что любит деньги. С перебинтованной рукой. Он не виноват профущенный головах. Э, блистал этот Жуан Невиш через себя. Клепал. Два забил через себя. Посмотрите, как чувак хлопает. Э, они там забивали кучу мячей, И Туза уже в самом конце вот, чуть забила. Бой и васа. А так они проигрывали 6-1. Разгром. Так. Э, Нант не смотрел, выиграл у Асера, как я и предполагал. Ариан Плоск Лиль смотрел. Э, ну, там, в принципе, 0-0 первый тайм был. А потом у рассыпался. И концовки они там с 77-й, в общем, наколотили, выиграли 7-1. Ничего там умного не было. А то прострел, то вот такой навес. Почищает. Там у них вот этот забил 2 э, Парда в нападении. Вот это он неплохо смотрелся. И Гаман, Не Игроман, а Игаман. Удамане это зло. И что еще там? Кто там играл еще? Ну, Ганс Брест я вчера говорил. Сегодня Анжерен. Да фиг его знает. Движение чья. Париж-Месси. Я думаю, Париж сегодня первый раз выиграет. Будет тяжело, но выиграет. Монако-Страсбур. но ну, это центральный матч Ту тура. А Леон и Марсель будет сегодня. Ну, я думаю, Монако выиграет 2-1. Гавр, Ницца. Трудно сказать. Ближе ничья. Леон, Марсель. Будет битва. То толковый матч. Чтоб матч на 21-45. Да тяжело сказать. Ближе ничья. По фанатам сейчас хорош, конечно, в Лионе. Ну. Но... Так, и Микаутаза неплохой. Валига, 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 живущая в нашем дворе. Так. Реал Мадрид, Мальорка. Ну, Реал Мадрид был намного круче. БПМ забивал, но у него такие были... Один миллиметр. А сайт два забил, не засчитали. Потом Гюльер, жу, жю, жуниор, Венису жуниор, шикарный забил. Прошел, как инсайд, протянул всю весь центр, убрал, дал троечку. И Муряки забил, Мальорка. Но они первый забили, но они пожалели об этом. Реал играл разнообразно, заиграли неплохо, молодцы, хвалю. Жирона Севилья, Жирона говно. Там же сидел Ванат Понадусе на трибуне, конспектировал. Севилья, Жирона и но Жирона в этом матче огрызалась не повезло. Вот этот вратарь у Севильи, хочу отметить, сейчас да, вспомню вратаря у Севильи, Нован, монстр. Он 3-4 гухаря таких потянул, что вообще. Было бы 3-2 в пользу Жироны, но выиграла Севилья 2-0, как я и говорил. Реал веда выиграл у Реала Соседада. Ну, молодцы А Лавес дал бой Атлетика Мадрид по одному. А Дедика Мадрид что-то надо уже менять, им что-то не то. Сельта сегодня Вилья Реал. Ну, будет бой, ближе ничья. Реал Бетис Атлетик, ближе ничья. Эспаньола Сосуна. там э, да, ближе ничья, равные команды. Рая Валикана Барселона, я думаю, ближе ничья. Так, П.Л. я комментировал, по-моему, да? Да. Серия А. Там вышла документальный фильм про Боруссию Мюнхед Гладбах. Это команда, которая основала город, по сути. Они блистали в 70-х. С 70 по 79-й выиграли все, что можно. И в Европе, и в Германии минимум второе место брали. Они там 7 раз, по-моему, чемпионом стали. Ну, а потом рухнули. Но ну, сериал такой на любителя. мне не зашел. Первую серию посмотрел, выключил. Берти Фокс у них был. Ну, там много у них было. Игроков, лидеры в этой Баруси в Гладбах. Шикарная команда была. Нападе отскочил. Было бы ничья. На 96-й 96 минуте Бесака красиво замкнул. Пиза Рома. Ну, Рома на выезде выиграла. Выпустили Добика на 75-й. Ну, был момент у него, но он, как обычно, Буратино. Балонья явно переиграла Кома. Этот у них забил, как его. Ар, Арсалини. Ну и Кома не взлетала. Парма сыграла с Аталанта 1-1, как я и предполагал. Так, ну, Парма с Аталанта совсем другая в этом году. Тарина Фиорентина ну, будет тяжелая игра в 1-1, я думаю. Джено Ювентус 1-1. Э, Интер Удинеза. Победа Интера 3-0. Лацо Верона. И, надеюсь, Лацо сегодня выиграет 2-1. Но отступать некуда. За ними Рим. Папа Римский. <свист> так. Аусбург, Бавария. Ну, там начало Бавария легко. Три завалили. Гнабри, Диас, Алисы. А потом в конце пропустили два. От Якича и Кюмюра. Потом э, Вердер, Байер. Ну, тут перестрелка бы Вердер вёл постоянно. Патрик Шик, два. Кильман. Но концовку упустили. Вердер забил. На 94-й Кулибали. Вратарь начудил. У, Вер... у Байера Вратарь. Сейчас посмотрю составы. Вайра, вратарь. Флекин, идиот. Так. Забрал победу у команды. Угу. Там читал за драку в Олимпике вот этот э, капитан команды Олимпика подрался с чудаком, их э, выкидывает с команды. Я забыл, у него мама агент. Он э, с сборной Франции. В общем, там тягомотен. А дрались 15 минут. Так, э, и я так понимаю, Маурини где-то появится, или в Эсхеме, где-то он появится в П. уже идут переговоры. Ну, Маурини это чемпион по, если по досрочному расторжению контракта, ему вечно выплачивают, там, по 20 миллионов. Штутгарт, Боруссия, ему уже не надо упираться, а то ну, слился, это сейчас ему Феннер заплатит миллионов всем. Так, Шутгард Борусія Менхет Гладбах. Шугар виграв, матч не смотрел. Айнтрах виграв Хофенхайм. Ожидаемо. Лейпциг бахнув Ханденхайм, хто там забив. Христоп Баумгантер і Кардоза. молодці. Ну і сан паулі я смотрел повтор. сан паулі була рубка з Гамбургом, но сан паулі краще смотрится. особливо перший гол вообще, красавчики. Так, що там ще у нас буде сьогодні? А Порту смотрел со Спортингом. Порту шикарный матч выдали. Особенно второй гол вообще феноменальный. Э, Вольсбург Майнс 0-5 сегодня. Да ну, надо побеждать Вольсбургу. Что делать? Боруссия Юнион. Боруссия победа. Кёльн Фрайбург. Будет битва. Кёльн слабо выглядит. Ну а так в принципе все. Кого я там еще не обосрал. Вроде бы всех. Обзиратель у меня будет. Бог называться. Обзиратель. Все, всех обнимаю. Всем хорошего дня. Верю в нашу десятку. Он, я думаю, в Бенфике не заиграет. Он слабый игрок. Ну, ничего. Бенфика об этом пожалеет. Наш горе, горе Судаков. Я его Гриша не называю. Он горе. Че Георгий, я не помню как. Горе Судаков.